Всем привет! Всем привет, вы на канале Ариша Kids. Я сегодня работаю видеосъемщиком, и это вторая часть про котят. Ну, Настя их, как обычно, озвучивает. Но я видеооператор, как вы поняли. Давайте начнем. Мы жрать хотим! Жрать хочу! Мама! Да ты что меня толкаешь-то? Да это ты меня толкаешь. Так, дети, не ссорьтесь. Она меня первая толкает. Это она меня. Девочки, не ссорьтесь. Вы же все-таки мои дочери. Я не хочу так раздражать маму, но я хочу тебя убить. Да я хочу.